Ну что вы все, бог, да бог. Вот я, живу без этого и счастлив. У меня есть все, друзья, квартира, дача, машина. Все, что нужно свободному человеку. Да, я свободен. Мне ничего не нужно. Счастлив я. Счастлив, а вспомни дом. Отца и мать и их молитвы. Ты кто? Кто ты? Я совесть твоя. Не знал тебя я эти годы. Оставь меня, скорее, оставь. Да нет, послушай. Настал наш час поговорить. Хочу напомнить тот страшный день, когда отец твой умирал, его слова и слезы матери твоей. Да замолчи ты, замолчи! Я не хочу все это вспоминать. Мама. А помнишь ночь, когда ты словно вор тайком ушел из дома, а слезы и молитвы матери и рук ее тепло, неужто ты забыл все это? Да замолчи! О, как мне больно! А где и как сейчас она? Мама! А вон твой друг детства идет, спроси у него. Забилось сердце у него, и голос задрожал, а вырвались бездушные слова. Ну как там, мать? Меня хоть вспоминает? Наверное, давно уж прокляла. Хотел заехать, да времени не хватает. Сам понимаешь, то работа, то дела. Дела, работа. Помолчал бы лучше. Твои дела нетрудно угадать. Я расскажу, но только сердцем слушай. Про то, как позабыла тебя мать. Когда сбежал ты, мать твоя от горя вся посидела, ведь тобой жила. И каждый день, в любую непогоду, шла на распутье и тебя ждала. И поднимая свои руки к небу, молясь во имя пролитой крови, она стояла, влитая в дорогу, столпом надежды, веры и любви. Но когда стоять была не в силах, когда она в постель совсем слегла, кровать к окну подвинуть попросила, смотрела на дорогу и тебя ждала. Его слова стремительным порывом с души сорвали равнодушие враз. Он задрожал и прошептал пугливо. Скажи, что с ней? Она жива сейчас? Сейчас не знаю. Уезжал, дышала. В ее бреду услышал я слова. Сыночек, милый, ты пришел, я знала. А ты работа, говоришь, дела. Он побежал, подстегнутый как плетью, одним желанием, жгущим как огнем, увидеть мать, не опоздать, успеть бы, упасть пред ней, раскаяться во всем. Вокзал и поезд, и одно лишь слово. В висках стучало молото сильней, хотел не думать, но напрасно. Снова он слышал лишь одно. Скорей, скорей. Вот поезд стал, он вышел. От волнения его трясло и что-то жгло в груди. Он в ночь шагнул дрожащей страшной тенью от пламени, горевшего внутри. Знакомая дорога и деревья, и только незнакомый сердце стук. Вот кладбище, за кладбищем деревня, могилы, и отца он вспомнил вдруг. Отец! И ноги как-то сами повернули, и в тишине зашелестев листвой, его к отца могиле потянули, заросшей и заброшенной тропой. Он шел, до боли напрягая зрение, знакомая березка. Значит, здесь. Впервые в жизни встал он на колени, обжег щеку холодный, мокрый крест. Отец, прости безумную ошибку. Ты прав, ты жив, я слышу шепот губ.
Стоишь ты предо мной, твоя улыбка, а я зловонный, сгнивший, мерзкий труп. Но я с заботой и любовью к маме сотру все прошлое, клянусь тебе. И ты, мой папа, будешь в сердце с нами. А если мать уже в земле? И сердце снова бешено забилось, он оглянулся. Тьма, низги кругом, и вдруг луна окрестность осветила, и он увидел рядом свежий холм. Мама! Но лишь луна и звезды только знают, как он со стоном на могилу пал, и мамин холмик обнимал, рыдая, и землю по сынове целовал. Ты слышишь, мамочка? Прости, родная! Не надо, не молчи, открой уста! Давай молиться вместе, дорогая! Встань, мама, слышишь? Умоляю, встань! Но холм молчал, дыша могильным тлением, кругом ни звука, словно мир уснул. Ну что же делать мне? Молитвы матери. О, сколько много их, и это обо мне. Господь, прошу, прости меня, мое неверие. За прожитые годы ты прости. Прости за то, что я забыл дорогу к родному сердцу и его любви. Я благодарен тем молитвам, что мать моя несла к тебе. И благодарен я, что вечер этот стал переломным и в моей судьбе. Тебе хочу служить я, Господи, тебе. Когда я вижу пред собой картину, заплаканную, сгорбленную мать, а рядом гордого, напыщенного сына, от всей души мне хочется сказать: вы, матери, имеющие сына, прострите руки ваши к небесам и верьте, что молитвы ваши в силах творить и после смерти чудеса. Вы, сыновья, забывшие о Боге, взгляните на молящуюся мать и встаньте рядом, чтоб в своей дороге вам эти слезы не пришлось пожать.